Заехал Land Cruiser Prado 2006 года. Решил на моторчик печки, шумит. Визуальным осмотром увидели, что сама печка, моторчик нормально работает. И вот он араб, и у араба стоит кулер, как на компьютере. Тут у нее компьютер стоит автомобильный. И вот он при включении зажигания мозг парит. Сейчас будем добираться, снимать ее. Вот компьютер сняли. Интересно, стоит кулер. И причина была банальная. Крыльчатка задевала сюда. Просто взяли мы, вдавили, на место поставили. Сейчас соберем, проверим. Естественно, от пыли все вычистим. И вот интересный вопрос. Это не заводской, потому что видно, что ее сами сверлили. Ты че, в Арабских Эмиратах, получается, из-за жары дополнительно делали?